Мудрые японские пословицы и поговорки. Молчание – чудесный цветок. Правдивые речи некрасивы, красивые речи неправдивы. Благодарность помни так же долго, как и обиду. Вода принимает форму сосуда, в который ее налили, а человек набирается добра или зла от своих друзей. И добро, и зло в твоем сердце. Глубокие реки текут неслышно. Не страшно отступать, страшно не продолжить борьбу. Бог живет в честном сердце. Деньги делают людей чужими. В больших делах мелкие недостатки не обдумывают. Не делай того, что надо скрывать. У перца хоть мелкие зернышки, да весьма острые. Вверх не плюют. Под ногами того, кто несет фонарь, всегда темно. Чем дальше уезжаешь, тем больше о тебе забывают. Там, где нет огня, дым не поднимается. И мудрец из тысячи раз один раз, да ошибается. У соседа цветы краснее. Обычной дорогой иди необычно. Легок на ответ, да тяжел на подъем. Каков господин, таковы и слуги. С каждым годом становишься старше и умнее. Из убытка извлеки пользу. Жизнь прожить, что длинный путь с грузом на спине пройти. Мужчина и в 40, и в 50 лет все еще мальчик. Женщина захочет, сквозь скалу пройдет. Пока есть жизнь, живет и надежда. Мало того, что упал, на тебя еще и наступит. Сострадание – начало человеколюбия. Сказать «ненавижу» – значит сказать «люблю». Если умело обращаться, и дурак, и тупые ножницы могут пригодиться. Своему таланту поднимай паруса. Никто не спотыкается, лежа в постели. В дружбе тоже знай границу. Бери зонтик раньше, чем промокнешь. И круглое яйцо можно обрезать так, что оно станет квадратным.
Говорить легко, делать трудно. Друзья по несчастью друг друга жалеют. Близкие духом тянутся друг к другу. Нет места лучше дома. Самое большое сокровище на свете – дети. Человек хорошо делает то, что любит. Обезьяна и та с дерева падает. Нужен был, тигром сделали, нужда прошла, в мышь превратили. Ожидание всегда долго. Когда насилие приходит во двор, справедливость уходит. Лучше хотя бы и поздно, чем не сделать. Раннее вставание трем добродетелям равно. Он такой, что из глаза в нос пролезет. Одолжить деньги другу, потерять его. Свою лысину 3 года не замечает. Речи великих не для нищих. 7 раз упади, 8 раз поднимись. Совершенная ваза никогда не выходила из рук плохого мастера. Тот, кто знает, не говорит. Тот, кто говорит, не знает. Счастье приходит в дом, где слышен смех. Нет врага опаснее дурака. Хорошее лекарство горько на вкус. Уступай дорогу дуракам и сумасшедшим. Чужое страдание можно терпеть хоть 3 года. Чрезмерная честность с глупостью граничит. Искренность – драгоценное качество человека. И простое дело можно запутать. Кротость часто силу ломает. Не принимай решения, выслушав только одну сторону. После победы крепче затяни ремни шлема. Тот, от кого плохо пахнет, сам этого не чувствует. Семь раз проверь, прежде чем усомниться в человеке. Лучше быть врагом хорошего человека, чем другом плохого. Кто людей любит, тот долго живет. Даже на вора 10 лет надо учиться. Дешево покупать, деньги терять. Кто торопится, тот мастером не станет. Великие таланты зреют медленно. В мире не может хозяйничать один человек, мир принадлежит всем. Богатство и знатность
полученные нечестным путем, исчезают, как облако. Богач, что пепельница, чем полнее, тем грязнее. Не бойся немного согнуться, прямее выпрямишься. Голому терять нечего. Баловать ребенка – все равно, что бросить его. Гнев твой – враг твой. Бездельник болтлив. Лошадь узнают в езде, человека – в общении. В избытке и лекарства – яд. Все, что цветет, неизбежно увянет. Где права сила, там бессильно право. Колос зреет, голову клонит, человек богатеет, голову задирает. Кто три дня попрошайничал, никогда не отвыкнет. Истинное терпение – это такое терпение, когда терпеть не под силу. Нет иллюзий, нет и разочарований. Дровами огонь не тушат. Дураки толпами ходят. Излишняя учтивость обращается в льстивость. Иногда убежать значит победить. К познанию нет короткой дороги. Крупная рыба в болоте не водится. Когда инь, женское начало, доходит до предела, рождается ян, мужское начало. Любая крайность перерастает в свою противоположность. Благодарю вас за просмотр. Подписывайтесь на канал «Вселенная внутри тебя». Познавать себя и меняться никогда не поздно.